как я думал, Лелка упала. Это упал реально транспортный самолет. Ан-26, скорее всего. Полная пизда, упал самолет в Чугуеве. Есть раненые, есть пострадавшие, обгорели люди. Мы в ахуе. Пиздец, ебать колотить, а. Але вызывание должно пожалуйста. Да там вызовут сейчас. Охренеть. Это тот, который уже поднял. Неудачно сел? Да какой сел, он на поле упал. До взлетной полосы еще хуй зна куда. В посадке он где-то упал. А тут не кормушка була. Місто запалив. Ну так, Самолет Иванов.